Друзья, тревожные новости. В России растет число людей с высокой температурой, кашлем и болью в горле, но тесты не показывают ни COVID-19, ни грипп. Что это за вирус? Насколько он опасен? Давайте разберемся. Сегодня у нас в гостях доктор биологических наук, вирусолог Алексей Николаевич. Добро пожаловать на канал. Спасибо за приглашение. Да, ситуация действительно необычная. Мы наблюдаем вспышку респираторного заболевания, но стандартные тесты не идентифицируют патоген. Это значит, перед нами либо сильно мутировавший известный вирус, либо совсем новый возбудитель. То есть тесты просто его не видят. Как такое возможно? Совершенно верно, ПЦР-тесты работают по принципу поиска конкретных фрагментов РНК или ДНК вируса. Если геном изменился, старые тест-системы могут давать ложно-отрицательный результат. Сейчас лаборатории перепроверяют пробы с помощью секвенирования, чтобы понять, с чем мы имеем дело. Звучит тревожно. Может ли это быть новая пандемия? Пока рано говорить, важно понять, как быстро распространяется вирус, пока данные о заразности противоречивы. Есть ли тяжелые случаи, если госпитализации единичны, это хороший знак. Кто в группе риска, как и при гриппе, вероятно, пожилые и люди с хроническими болезнями. Какие симптомы должны насторожить зрителей? Пока это температура выше 38 градусов больше 3 дней, сильный сухой кашель, одышка или боль в груди – это уже повод срочно обратиться к врачу. Что делать людям прямо сейчас для защиты? Рекомендации стандартные, но рабочие. Маски в транспорте и толпе, мытье рук и антисептики, не трогать лицо грязными руками, при симптомах изолироваться и вызвать врача. То есть паниковать рано, но быть начеку нужно. Абсолютно верно. Как только у нас появятся точные данные о природе вируса, его заразности и опасности, Минздрав обязательно проинформирует население. А пока соблюдайте меры предосторожности и не доверяйте непроверенным слухам. Друзья, если вам важно получать достоверную информацию первыми, подписывайтесь на наш канал и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски. А если вы или ваши знакомые сталкивались с этим вирусом, пишите в комментариях, какие симптомы были, как протекала болезнь, какие анализы сдавали. Эта информация может помочь другим.